Ой, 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 ой. Блин, попер, блин, попер. Пробный запуск, блядь. Ебать! Он завелся! Сука, пидор, блин. Не, ну он завелся нормально. Первый запуск, сука. Газани. А первый... Газани, ну! Нельзя называть. Я уже не знаю. Тихо работает. Ну, он до этого не громко шумел, блин. Это, блядь, посторонний для шума. Какой шум, это, блядь, кольца компрессионные, нахуй, так шум. Да ну нахуй, блядь. Ты послушай, видно, что вообще натрется. Блядь, ты ебучку залил уже, у тебя посторонние шумы даже когда видно. Да ну нахуй, блядь. О! Так попадаю, блядь. Что, нету дыма, да?